Рада вас приветствовать. Меня зовут Маргарита Левченко. Вы находитесь на моем канале, и я сегодня расскажу вам, как и обещала, что же нам делать при храпе. Самое главное при храпе укрепить мышцы нижней челюсти, подъязычные мышцы, мышцы глотки. И мы сейчас с вами этим и займемся. Занятия нужно делать регулярно, каждый день. И начинайте, например, с небольшого количества повторений, и потом доводим постепенно до 20-25. Даже при небольшом количестве повторений, но регулярно занимаясь, вы получите результат. Поэтому и самое главное еще хотела сказать, важно, чтобы не было отеков носовой полости, потому что еще из-за этого иногда у нас возникает храп. На ночь желательно есть как можно меньше. Вы вечером поужинали, и на ночь только что-то легкое, там, или там стакан кефира, или йогурт, потому что иначе у нас диафрагма тоже поджимается, нарушается дыхание, и мы тоже создается отек дополнительный в малом круге кровообращения, и мы от этого тоже можем храпеть. Итак, укрепляем свои мышцы и спасаем себя и своих близких для того, чтобы мы чувствовали себя тоже комфортно. Потому что от этого возникают недоразумения очень часто в семье. И поэтому давайте себя беречь и своих близких. Поэтому занимаемся обязательно. А я вам показываю упражнения. Прежде всего, очень важно укреплять мышцы глотки. Итак, мы с вами заводим язык как можно дальше. Задержали на 10 секунд. Эти упражнения, напоминаю, еще помогут нам создать красивый овал лица. Язык как можно дальше вверх заводим. 10 секунд проглатываем. Еще. 9-10. Проглатываем. Я буду показывать все упражнения по 4 раза. Постепенно доводим до 10, а можно и до 20, до 25 раз. Расслабились. И еще раз. Как можно дальше, дальше язык. И как будто мы его глотаем. Расслабились. А теперь еще круговые вращения по небу. Очень плотно язык прилегает к небу. И мы с напряжением как можно больше максимальный круг делаем. Сначала в одну сторону. И так язык кверху, и большой круг по всему небу и за передними зубами. 3, 4. И теперь в другую сторону. То же самое. Прекрасно. Теперь мы с вами точно так же будем подгибать язык снизу. Подгибаем язык вниз, за нижними зубами. 9-10. Расслабились. Еще раз. Внизу подгибаем. Расслабились. Еще. Расслабились. И последний раз. Загибаем. Сглотнули спокойно. Расслабились. И теперь немножко сместим свое внимание именно на нижнюю челюсть. Мы придерживаем нижнюю челюсть, видите? Давим. И пытаемся ее двигать вперед, а руками держим. Давим на руки и движение вперед. Тянем, возвращаем. Делаем еще. Давайте попробуем. Прекрасно. Тоже постепенно до 10 раз. Теперь взяли карандаш. У меня косметический. Ну, главное, чтобы он был чистый. Взяли в рот карандаш и надавили на него. Ну, конечно, зубы не надо травмировать, но так достаточно сильно. И
Напрягли все, смотрите. Расслабили. На 4 счета. Расслабили. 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 Делаем тоже постепенно до 10 раз. И теперь мы с вами поговорим звуки. И, у, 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 и, у. Выдохните, сделайте рот трубочкой, ой, вернее, лошадку. Погладьте шею свою снизу вверх, по боковым поверхностям сверху вниз. И теперь мы с вами еще повторим упражнение. Можно, например, сделать упражнение, как советуют йоги, вытаскивая язык вперед и еще рычать. Расслабились. Вот это упражнение можно, я не буду больше повторять. Вы сами будете вытаскивать как можно сильно язык, рычать, и таким образом у вас тоже будет укрепляться и улучшаться будет кровообращение в носоглотке. И это упражнение даже снимает отек или болезненные ощущения в горле. Например, когда мы заболеваем, можно делать это упражнение. Сильно вытаскиваем язык и еще рычим. И теперь мы снова поднимаем после этого упражнения, когда мы порычали, снова поднимаем язык кверху и начинаем по диагонали ходить по небу. Например, если мы взяли центр за передними зубами, вот по диагонали ходим по небу и возвращаемся вот к передним зубам языком. 2, 3, 4. А теперь в другую сторону. 2, 3, 4. А теперь просто заворачиваем и от передних зубов назад и к передним. Назад к передним, назад к передним. Мы делали, но делали в медленной форме, а теперь вот делаем быстро. Прекрасно. И теперь за передними зубами походили туда-сюда. Давим за передними зубами по деснам. Теперь за нижними зубами то же самое дело. Сделали лошадку. Выдохните. Если вы будете делать регулярно эти упражнения, говорю, что напоминаю, что мы сначала будем делать по 10 раз хотя бы, а потом можем довести до 20 раз, то у вас храп постепенно уйдет. Ну и напоминаю, если вы хотите узнавать новости первыми, то, конечно же, подписывайтесь на мой канал. Желаю вам всем отличного сна и, конечно, комфортного для вас и для ваших близких. Всего самого доброго.